приехали к тюльпанному дереву. Вот оно. Оно очень широкое и красивое. Вообще это место такое, как будто волшебная сказка. А это восхитительные замки. А теперь мы приехали в сыроварню. Посмотрим, что здесь. Здесь тоже горное пространство. Все приезжают. Сейчас в магазинах начали сыворотку продавать, но брать ее не советую, потому что мы не знаем, из чего она приготовлена. И внутри красота. Все, наконец-то мы вышли и идем к водопаду. Здесь инжир, мандарины растут. Торговля, ну она везде. И вот мы входим на водопады. Какой мамонт. Алин, как тебе? Фото платное, да? Да, фото платное, вон идет уже сюда. Нам идти сейчас вон туда. Туда на водопад? Угу. Конечно, экскурсионные группы вовремя, да. Это дерево желаний типа. Видно, что все фоткаются. Но мы тоже сфоткаемся, не переживайте. Как будто лианы. И здесь, кстати, Садко снимали. Ну, это тоже не маленький. О, Господи. По-моему, вот это уже получается 4-й. Ну что, хоть раз себя сниму. Вот. Идем по этому мосту, но мне он, в принципе, нравится. Мы хотели еще снять здесь кое-что для вас. Не знаю, получится ли. Вообще называется 33 водопада. Доступны 17. А мы видим, сколько, не знаю, насчитали, но около 10, наверное. И последний водопад. Сейчас мы обходим и идем обратно по этой канатной дороге. Ну, очень тяжело подниматься вверх. Там купаются, но мы не стали. Почти поднялись. Я уже сбилась со счету какой-то водопад. Но, оказывается, это еще не все, там еще есть дорога. Ребят, мне временами неудобно снимать на камеру, поэтому приходится на телефон.
В общем, мы еще не поднялись до конца горы. Ну, водопадов 15 точно уже есть. Я спустилась. Прям сюда в кроссовках. Ну, тут очень красиво, тем более снизу. Здесь было, здесь мы фотографировались. А теперь мы поднимаемся на саму вершину. Это последний водопад. Ну, здесь мы уже не пойдем. Туда по желанию, мы уже устали. Сейчас вот по мосту пройдем. Наконец-то вниз. Это будет намного легче. Ау! Офигенно. Там купаются. Короче, спускаться не так легко, как мы думали. И так сказать вниз. Вообще ужас, что происходит. Реально очень скользко. Они осторожны. Джунгли. Ой, ужас. Подкачала, наверное. Все, наконец-то мы спустились. Мы считали 12 больших водопадов и где-то около 5 малых. Сейчас мы просто погуляем по местному рынку, так сказать. Настоящие шкуры медведей. Классные. Очень классные. Между нами провод, да-да-да, гора, да-да-да-да-да. Я сказал, иди сюда, и ты сказала, да-да-да. Между нами провод, гора, да-да-да-да-да. Я сказал, иди сюда, и ты сказала, да-да-да. Ну что, я уже дома. Поездка была очень выматывающая. Я, конечно же, устала. Но ничего, зато мне запомнится надолго. А теперь всем пока.